подъем. Прошел контакт подъем. Вот так в прошлом году с космодрома «Восточный» запустили ракету-носитель «Союз-2-1Б» с 36 спутниками на борту. 20 секунд. Двигатели первой и второй ступени работают нормально. За этим запуском своими глазами наблюдали 17 якутских школьников, победители ежегодной республиканской олимпиады «Старт в космос». Наверное, такое мощное зрелище. Тогда же была еще пандемия, вот такие моменты сложные. Но, тем не менее, было всем запрещено, но нашим детям разрешили полететь, поехать посмотреть на вот именно королевский юбилейный старт. Прошлый год же был 60 лет полета Юрия Алексеевича Гагарина. Я считаю, что это очень символично. Старт в космос – это не просто олимпиада. Это целое движение, которое объединяет около 300 школьников по всей республике. Ребята изучают звезды, робототехнику, общаются с настоящими космонавтами и даже проходят обучение в звездном городке. Все это часть большого проекта «Мечты» – подготовить нашего якутского космонавта. Проект «Старт в космос», скажем так, он рассчитан на детей, заинтересованных, кому интересна тема авиации, космонавтики. Кому-то будет интересно заниматься спутником, кому-то будет интересно заниматься программированием, например, да? А кто-то действительно захочет попробовать себя в роли пилота, например. То есть спектр здесь широкий, и мы максимально расширяем. Да? Здесь мы будем еще добавлять профессионально ориентированную тему, обязательно, чтобы проектная деятельность была исследовательская, но на самом деле действительно это все работает. А дальше, конечно, это поступление в профильные высшие учебные заведения. Кто-то из них будет космонавтом, а может быть исследователем, может быть что-то новое. Да? Но на самом деле весь этот проект, он направлен на подготовку кадров для авиационно-космического направления вообще Дальнего Востока. Космодром Восточный, да, и все-таки в Якутии тоже, сейчас же космические технологии и так далее не развиваются, и это очень актуально для нашей республики. Детям проект «Старт в космос» дает очень многое. Во-первых, они пробуют свои силы в сложной олимпиаде по математике, физике, по английскому языку. Задания там сложные, и поэтому дети специально готовятся к этой олимпиаде и с большим удовольствием даже участвуют. В нашей школе, например, очень многие дети участвуют. Кроме этого, поездка в звездный городок, о котором мы раньше слышали только по радио, по телевидению. Этот легендарный звездный городок, конечно, это очень многое дало нашим детям в плане профориентации. Благодаря этому уже много участников проекта поступили в авиационные вузы и училища. И вот эта программа, она для них как стартовая площадка. Они коммуницируют, они создают свои сообщества. А это же детям очень важно, чтобы у них были единомышленники. И Саргалана Егоровна тут очень сильный модератор, который вокруг себя объединяет именно вот такие интеллектуальные силы школьников. Почему мы говорим о том, что этот проект, так сказать, даже в какой-то степени уникален? Уникален он прежде всего потому, что, опять остановлюсь на том, о чем сказал, что он затрагивает и основан на энтузиазме людей, которые выполняют этот проект. Это общественный проект, он на внебюджетные деньги, то есть государство не тратит на него деньги, но получает хороший результат. Именно благодаря энтузиастам, таким как Саргалана Егоровна, именно, именно единомышленникам. Саргалана Захарова – идейный вдохновитель проекта «Старт в космос». Много лет она связана с этой звездной отраслью, и начать реализовывать свою амбициозную затею она решила на родине, в Амге. Я тогда работала доцентом кафедры рекламы и связи с общественностью в высокотехнологичных отраслях Московского авиационного института. И у нас возник такой проект. Проект был на самом деле направлен на то, чтобы дети поступали в Московский авиационный институт. И я думаю, как его реализовать. И когда поехала я домой в Амгу, вообще Амга – это место, у каждого человека есть малая родина. Да? Где ты родился, ты там энергетически всегда подпитываешься. Была сложная ситуация, и я поехала в Амгу, и даже не знала, как это все, скажем так, сделать. Идея была, как скомпоновать, как кто и как, таких инструментов еще не было, такого целостного видения. И когда я поехала в Амгу, я съездила в школу к своим учителям, и я подумала, на кого мы можем положиться? Самые близкие мы можем положиться только на кого? На родителей.
да? На своих близких людей. Ну и, конечно, на своих учителей. Потому что учителя – это те люди, которые в тебя вложили, да? Вот. И я понимала, что только с учителями я смогу это все сдвинуть. И вот когда приехала к нам в 2018 году Саргалана и сказала, давайте у меня есть такая идея, нужно сделать проект «Старт Космос». Это проект такой-такой. Возможно, кто-то потом из наших ребят, может быть, даже из амгинских ребят станет первым якутским космонавтом. Мы, конечно, послушали ее и согласились. И Саргалана начала бурно с нами действовать, потому что вот она человек такой ответственный, да, она раз взялась это дело, все это дело доводит до конца. Она нас теребит, требует иногда пишет, иногда говорит, давайте это сделаем, давайте это. Очень много идей. Мы с Дарьей Иннокентьевной этой идеей сразу же прониклись, нам эта идея очень понравилась, и мы решили начать работать над проектом. Проект тогда не имел названия. Сначала мы долго думали, как его назвать, и пришло такое название «Старт в космос». И вот с 2018 года, прямо в этом же учебном году, мы начали уже работать над этим проектом. Сразу в этом же учебном году, в апреле 2019 года, мы начали проводить республиканскую олимпиаду «Старт в космос». Наш проект «Старт Космос» стал таким одним из больших проектов не только нашей школы, но и школ сети школ первого президента Николаева, это точно, да. И этот проект собрал вокруг себя очень много других учеников других школ нашей республики, да, которые действительно потянулись вот за этим проектом. Мне еще в детстве снилось, что я летаю. Да, вот интересные такие сны. Прям снились, что вот я летаю. А еще я в детстве, в 11 классе, когда астрономию мы изучали, значит, у нас был такой урок, когда мы ночью, 11, это же романтика такая, да, в школу пришли, а там телескоп такой, и мы в телескоп смотрели на звезды. В 11 вечера, представляете? И это было вообще-то такое вдохновение для меня было. И после этого у меня прям мечта вот стала, что я хотела стать астрономом. Ну, на самом деле, с физикой у меня как-то не очень все было так, да, как сказать, я больше гуманитарий. Эта мечта у меня не осуществилась, вот. Но я очень любила сидеть вот так на лестнице, смотреть на звезды в августе, да, вот, и прям мечтать. И мне очень интересно было, а что там вообще происходит, да, вот как-то. Всегда меня это интересовало. Ну и, наверное, это каким-то таким вот, таким звездным, скажем, такой некий Млечный Путь, что ли, да, который привел меня к тому, вот, чем я занимаюсь, да, Саргалана Захарова – руководитель секции Восточного отделения Российской академии космонавтики имени Циолковского в Якутии. Она выпускница Якутского госуниверситета, факультета иностранных языков. Причем получила диплом не только педагога, но и психолога. Я с Саргаланой Егоровной познакомилась где-то в 2001 году. Она тогда, будучи аспиранткой Российской академии госслужбы, поступила на работу в Якутский международный университет. Ее туда пригласил тогдашний ректор, академик Российской академии наук Владимир Петрович Ларионов. Она вела предметы, связанные с общением студентов, с их коммуникациями. И, кстати, она тогда обратила внимание на то, что многие студенты из сельской глубинки испытывают определенные трудности, оторвавшись от родителей и приехав в такой мегаполис, как Москва. И тогда, будучи очень предприимчивым человеком, она тут же развернула работу с такими студентами. Она пыталась выяснить, какие проблемы, какие стоят психологические барьеры. Ею были разработаны такие специальные анкеты, достаточно обширные, и с профессиональной точки зрения она очень тонко подошла к этому вопросу. И я думаю, что она очень многим студентам тогда помогла быстрее адаптироваться к Москве и успешно закончить работу. Я вообще больше не психолог, я акмеолог. Да? Вот акмеолог от психолога чем отличается? Психолог, он как-то больше коррекции занимается, как бы по диагонали работает, да?
А акмеолог, он работает по вертикали. То есть акмеология – это наука, которая развивает личностный потенциал каждого человека, да, и достижение им акме. Акме – это вершина в развитии человека. Вот. И акмеология, она изучает факторы, которые позволяют, значит, внешние и внутренние факторы, которые позволяют реализовать потенциал личности человека. Вот. Факторы у нас бывают внутренние и внешние. Внутренние – это наши личностные качества, тип темперамента, характер там, и так далее. Да? А внешние – это та среда, в которую человек попадает. Одна среда, в которую человек попадает, она его раскрывает, другая, наоборот, как сказать, человеку не дает раскрыться. Да? Так вот, акмеология, она изучает прогрессивный рост взрослого человека достижением его акме. Долгие годы она проработала в Центре подготовки космонавтов в Звездном городке. В Центре подготовки космонавтов я была начальником психологической лаборатории, которая занималась, во-первых, это отбором космонавтов, это сопровождение всех тренировок, это психологическая подготовка космонавтов, значит, на всех тренировках и к полету, это послеполетная реабилитация, да, это сопровождение во время космического полета. Это вот были задачи, возложены на лабораторию. Основное, чем мы занимались? Мы занимались отбором. Да? Ежегодно космонавты проходят ВЛЭК, значит, врачебную экспертную комиссию. ВЛЭК называется у летчиков, а у нас называется ВЭК, да? То есть врачебная экспертная комиссия. Вот. И там в обязательном порядке каждый год они это проходят. То есть мы вот общаемся с космонавтами, космонавты проходят огромное количество тестов, и мы пишем заключение. Да? То есть, более того, значит, образовательная программа специально разрабатывается. Вот, когда я работала в Центре подготовки космонавтов, мы разработали курс, который назывался «Психология профессиональной деятельности космонавтов», вот, и где мы полностью новых, значит, ребят погружали в эту профессию. Подготовка космонавтов, она делится на 3 этапа. Да? Общекосмическая подготовка, потом подготовка в экипаже и дальше уже подготовка непосредственно к полету. Вот 3 таких этапа. И на самом деле на каждом этапе человек может сойти, потому что испытания достаточно сложные. Это умение перерабатывать огромный объем информации. Это на самом деле физическая выносливость, психологическая выносливость, да? Потому что космонавт – это вот такой человек, который все время находится под лупой. Его изучает очень большое количество специалистов. Вот люди всю жизнь этим занимаются, и все, каждый со своей стороны пытается в головы их, как сказать, вот это все внедрить и так далее. Да? И он должен знать все. Поэтому, конечно, обычный человек, он среднестатистически не может потянуть, вот, скажем, такие задачи. Да? И поэтому ведется такой отбор. Причем некоторые испытания ей пришлось изучить на практике, например, прыжки с парашютом. Я сама как эксперт прыгала тоже. У меня вот 3-й разряд по парашютному спорту. То есть мне надо было понять, я же экспертирую, людям ставлю заключение, характеристику пишу, оформляю допуск, например. Я должна понимать, что испытывает человек в этот момент, что с ним происходит. Да? Поэтому у меня 5 прыжков, значит, 3 на, значит, арбалеты, 2 в тандеме с инструктором, да, 3 в свободном падении, значит, на дубах это называлось. Дубы – это вот такие брезентовые тяжелые парашюты. Вот, значит, разные, скажем так, под крылом мы прыгали, фигуры прыгаешь, по десантному прыгаешь, там, спиной, ну, такие фигуры делаешь, да. Вот, и ты понимаешь, что испытывает человек. Парашютные прыжки что мне дали? Важно делать один только шаг. А дальше все. Вот чаще всего человек боится. Вот у нас есть комплексы, у нас есть какие-то страхи, да. Мы очень энергии много этому отдаем. И многое из того, чего мы боимся, оно вообще не сбывается, по большому счету. Да? Это в нашей голове, вот наша серая мартышка, она вот там, начитаемся всего информационное поле, особенно сейчас в наше время, это же очень сложно. А на самом деле, да, только первый шаг. Вот этот, преодолеть вот этот наш комплекс. Вот. И это очень мощный такой момент, скажем, для меня такое было большое такое открытие, потрясение. И когда в моей жизни были сложные ситуации, все время вспоминала это мощный мой такой якорь, да, ресурс. В сложный момент я всегда об этом вспоминаю, что надо сделать только один шаг. А второй уже все, ты уже там летишь, а дальше ты уже оперативно все делаешь как нужно, да? Это очень активный человек. Это настоящий представитель Якутии,
которые любят свою республику, любят и очень бережно относятся к своей малой родине, к своим землякам. И, конечно же, она старается изо всех сил вот, то, что знает, то, что умеет принести в Якутию, пополнить сокровища Якутии именно в плане, так сказать, я имею в виду сокровища, духовное сокровище Якутии. Она с детства была очень активной девочкой. Всегда при пионерской организации была председателем совета отряда, участвовала в комсомольских делах и очень активно участвовала в работе ансамбля «Амгинские березки». И в то же время очень активно участвовала в таких мероприятиях, как художественная самодеятельность, разные агитбригады. И везде Саргалана в классе и в школе всегда была лидером и человеком, который быстро организовывал полезные дела и все это претворял в жизнь. Конечно, это все сыграло большую роль вот в том ключе, что я как-то стала приближаться, скажем так, к звездам. Да, к звездам. Конечно, самый вот важный момент в моей жизни, такая судьбоносная встреча, это была встреча с моим супругом. Царство ему небесное, Ворониным Леонидом Иосифовичем, доктор медицинских наук, профессор. Вот. Это человек, который всю жизнь проработал в Центре подготовки космонавтов. Значит, он был непосредственно испытателем, изобрел лауреат 2 государственных премий РСФСР, СССР, изобрел сухоиммерсионный костюм, собственно говоря, который, скажем, это еще 20 лет тому назад, когда еще была тема «Звездных войн». Это человек, который очень много сделал в становлении меня как личности, как специалиста, да. И он всегда говорил: я знаю, что я делаю, кого я выращиваю, да. То есть, собственно говоря, поэтому у нас с ним вот возникла такая идея запустить якутского космонавта. Казахи летают, а почему мы не можем полетать или полететь, да? Вот. И у нас родилась такая идея, мы на кухне сидели, и он такой говорит: так, как будет называться наш проект? Такой говорит: якутский космонавт, так и запишем. Я написал якутский космонавт. И мы вот эту концепцию разработали. Этому проекту больше 20 лет. Она не раз встречалась с Михаилом Ефимовичем, уже будучи, когда занялась проектом «Старт в космос». И, конечно же, она получила поддержку Михаила Ефимовича, потому что это направление, вот образование школьников, да, именно связанное с космонавтикой, связанное с приобщением к технологиям, которые работают на космос, его всегда волновало. Я, когда был избран президентом республики, перед собой поставил 3 единые задачи. Это первое было сделать открытую операцию на сердце. Второе, по интеллектуальному развитию занять одно из ведущих мест Российской Федерации, чтобы мы были территорией самой образованной среди субъектов Российской Федерации. И третья задача была полететь в космическое пространство представителем народа Саха. Я создал специальную комиссию во главе с Василием Васильевичем Филипповым, тогда он ректором университета был и президентом Академии Якутской был. Ему было дано задание, поручение, чтобы искать и найти. Мы в 2000 году сделали операцию. И если мы в 90-м году среди субъектов Российской Федерации по интеллектуальному развитию 41 место занимали, то в 2000 году мы вышли на 8 место. Вот третья задача, она не выполнена. Мы искали ребят среди военнослужащих, среди гражданской авиации, но не нашли. Я поехала в Якутию отбирать космонавтов. Это была закрытая тема. Меня мой супруг Леонид Ильич проинструктировал, что я должна, как там, все такое. То есть я подготовленно поехала, у меня постоянно
как бы каждый мой шаг там регулировал, говорил, как это должно быть, да, экспертно все. И я сама перелопатила весь летный состав. Очень хорошо, мы оперативно, быстро все отобрали 2 людей. Требования, конечно, первое важное требование – это медицина, да, потому что, поскольку для космонавтов самое главное – это их профессиональное здоровье. Если человек не проходит, то там, какой бы он ни был звездный там, и так далее, то он не проходит. Да? На тот момент было так. Сейчас, конечно, когда отбирают туристов, ну, это, конечно, такая денежная тема в плане того, что как турист, например, полетел, там требования снижены. Но мы-то стремимся несколько к другому уровню. Вот. И там, конечно, это профессиональное здоровье. Да? Значит, плюс это, конечно, физическая подготовка, плюс это интеллектуальный, профессиональный и так далее. Вот. Я скажу, что, в принципе, мы приблизились. Дегтярев у нас дошел, он у нас же психологию прошел, у нас все прошел. Единственное, у нас не проплыл. Понимаете, 800 метров. Тогда мы пролетели, да, вот. И на том моменте, конечно, идея все равно нам не оставалась. Вот я как-то, ну, я целеустремленный вообще по жизни человек, как-то не люблю, когда что-то вот... Ты вот себе цель поставил, и она гложет. Иногда хочется, сама от этого устаю, иногда так хочется, думаю, не буду там все. Да. У меня несколько раз такое было, допустим, с этим же проектом «Старт Космос». А потом в самый момент, когда думаю, все, не буду этим заниматься, я устала, не хочу, пусть там кто-нибудь другой, еще что-нибудь такое. И мне такую фотографию детей или видео, все. И после этого ты опять заряжаешься и опять вперед, да. Саргалана Егоровна, она с первых дней нашего знакомства меня очень приятно удивила, потому что она необычайно светлый человек с очень сильной позитивной энергетикой, которой она очень щедро делится с окружающими. Она мыслит очень масштабно, то есть она видит корень самой проблемы, что можно сделать из этого полезного для людей, и прилагает все свои усилия, чтобы это получило свою реализацию. Она очень надежная. Она всегда проявляет какое-то участие и спрашивает, а чем я могу помочь. Она очень инициативный человек. И мечта о якутском космонавте никуда не исчезла. Отбор у нас идет, у нас создана межведомственная комиссия по отбору кандидатов в космонавты на территории Республики Саха-Якутия. С Центром подготовки космонавтов согласовано полностью. Да? Вот, поэтому, значит, мы провели такую работу, уже 2 года этим занимаемся. Да? На сегодня у нас 2 потенциальных есть кандидата. Они у нас прошли, значит, по медицине, по психологии и по физкультуре. Вот. И следующим этапом у них будет профессиональный экзамен, где они должны подготовиться, выучить определенные, скажем, профессиональные такие, значит, темы касательно космического вот, и полета, и космической станции. На следующий год, на март месяц, мы планируем запустить малый космический аппарат, который выполняют выпускники Малой академии наук, да, студенты нашего университета. Они разрабатывают вот первый якутский космический спутник. Это же здорово, дети будут начинать, да? Поэтому сейчас разрабатывается эта образовательная программа целостная такая. Тут у нас подключился и Институт космофизических исследований, да? То есть на самом деле профессионалы работают хорошего уровня. Поэтому я считаю, что в Якутии большое будущее с учетом того, что космодром Восточный у нас сейчас развивается, и сейчас этому уделяется большое внимание, да, и пилотируемые пуски будут обязательно. Поэтому я думаю, что все-таки наша мечта о том, что наш якутский космонавт все-таки взлетит с космодрома Восточный, она осуществима, и она действительно, вот, она реальна, это все может быть. Хотелось бы пожелать Саргалане Егоровне вдохновения, чтобы в ее душе всегда была весна. Это так на самом деле. Хочется пожелать ей крепкого, как наши якутские морозы, здоровья, стойкого здоровья. И, конечно же, благополучия и в личной жизни, и во всех ее делах. Пожелание простое. Вот то, что те качества, которые она имеет, это энтузиазм, это любовь, прямо неимоверную любовь, я бы сказал. Она отличительная особенность к своей родине,
к малой родине, к Республике Якутия, к Российской Федерации. Значит, чтобы она оставалась, чтобы такая же была активная позиция, чтобы такая же была целеустремленность, такая же была убежденность и организованность. Она человек, который не только мечтает, но и воплощает эту мечту в жизнь. Вот, чтобы наши с вами мечты Сарглана воплотились в жизнь. Ну, надо мной смеются. Вот Константин Васильевич говорит, что у Сарглана Егоровны возникла идея фикс сделать из Якутии космическую державу. А я хочу сказать, почему бы нет? Почему бы нет? Потому что когда и Циолковский, и Королев, вот они, была вот мечта, они хотели запустить, ну, люди же тоже не верили, правильно? Все невозможное может быть возможно. Главное вот в это верить. И поэтому самое главное, конечно, чтобы мы все мыслили в этом направлении. Да? Вот единое энергетическое поле, посылали посыл, и тогда это все получится у нас. Максим Кардозу, Лилия Яковлева, Джур Березкин, Илья Лыткин, Москва, Амга.